Можно ли вылечить храп? Да, это возможно. Для этого необходимо выявить локализацию обструкции дыхательных путей, на каком уровне это происходит. Это может быть нос, глотка, гортань. Пройдя необходимые обследования, в том числе компьютерную томографию головы, другие дополнительные методы и анкетирования, возможно выявить причину и ее устранить. Если после обследования выяснилось, что обструкция происходит на уровне носа, возможно проведение операции, которая называется септопластика. Если происходит обструкция на уровне мягкого неба из-за его выраженной гипертрофии, возможно проведение хирургической коррекции мягкого неба. Например, это будет увулопалатинопластика. В нашей клинике возможно пройти все необходимые исследования и избавиться от храпа. Записывайтесь на консультацию в сеть клиник «Апрель» и «Апрелька». Буду рад вам помочь.